Ремонт стульев в Алмате. Закончили ремонт над 6 прекрасными стульями. Эти стулья производства Малайзии. Здесь мы меняли ткань на сиденьях и устраняли шатание ножек этих стульев. Теперь они будут прочно стоять. И здесь новая, хорошая антивандальная ткань. А если вам нужен будет ремонт стульев в Алмате, обращайтесь, с удовольствием поможем. Меня зовут Тимурлан, я занимаюсь ремонтом стульев 15 лет.